говорить о том, что у меня где-то спрятан рояль в кустах, все абсолютно очевидно. Я сегодня пригласила для пешей прогулки по своей улице Елену Платтву. Почему я придумала именно эту прогулку? В 1987 году я приехала жить в город Терпень. Можете меня поздравить. Второй момент. В 2007 году так случилось, что на улице Тищенко моя семья приобрела дом. Я ничего не знала об этой улице, она мне просто очень-очень нравилась. Прошло 10 лет, и я решила, что будет справедливо, что я наконец-то узнаю историю этой улицы, на которой я проживаю. Она не совсем обычная. Когда я начала искать архивные материалы, я постоянно натыкалась на ваше имя и фамилию. Вот, и все источники приводили к вам. Сегодня с вами мы совершим необычную экскурсию. Формат нашей экскурсии будет всего-навсего одна улица. Улица не длинная. Протяженность ее всего где-то чуть больше километра. Но эта улица одна из самых интересных улиц города Ирпеня, историческая, ровесница нашего города. Ей в этом году, как и нашему городу Ирпеню, исполняется 115 лет. Город был основан в начале 20-го столетия. В 1902 году было опущено постоянное движение поездов по ветке Киев-Ковальской трассы. И была открыта станция Ирпень. И именно с этого периода, с 10 марта 1902 года, можно этот день считать днем рождения нашего города. В это время эта улица уже была нанесена на генеральный план застройки нашего города. Мне попались архивные материалы, которые были опубликованы в дачнике. Выходило такое издание Дачник за 1909 год. И в этом издании значит, дается два плана нашего города. Город разделен на две части. Делила город железная дорога, правая часть и левая часть. И когда вот при рассмотрении этих планов, то можно уже увидеть, что эта улица была обозначена на генеральном плане нашего города. А название этой а, улицы. Было какое Знаете, сейчас одну минутку по поводу названий. Начинается экскурсия наша вот с такого исторического места, с этого дома. Значит, ну, находится по улице Соборной. Раньше эта улица называлась Романовским проспектом. Улица Тищенко, по которой мы сегодня с вами совершим экскурсию, раньше называлась Кондратенко. Парижской коммуны Ярославская. Павловская, Славянская, и вот Ирпенская, вот улица Гагарина, где сейчас находится колледж, она раньше называлась Серпент. Ну вот сейчас мы находимся практически, в, ну, в таком начале улицы, да, и у нас все, что мы видим, это частный сектор, который у нас тут смешался практически с многоэтажными домами. Дома у нас, правда, такие двух-трехэтажные. Лен, а когда вот эти дома были построены и когда у нас появился этот замечательный замечательное здание дома торговли ну, замечательное здание дома торговли появилось в 70-х годах так. я вот хорошо знаю что рядом с домом торговли находится наша гостиница так. вот эта гостиница была построена к олимпиаде московской олимпиаде 1980 год mm -hmm. что самое интересное ее проектировал наш пенский житель, архитектор, сын известного художника Якова Калацюка, Игорь Калацюк. Вот. Мне было очень приятно, я никогда об этом не знала, я очень хорошо знала эту семью. Вы знаете, мне попались архивные материалы. Оказывается, в начале своего возникновения, это в начале 20 века, природа в Арпине была расположена островками. То есть тут маленький лесок, а тут просто пустырь, притом песчаный. И в этом справочнике «Дачник», о котором я вам сказала 909 года, есть интересная такая справка, что Ирпень очень привлекательный населенный пункт, ему принадлежит большое будущее, но у Ирпеня есть один недостаток – безлесье. Как и написано, лесья, И поэтому комитет благоустройства э, вынес решение озеленить наш город и исправить это положение. И все, что мы с вами можем увидеть в Арпине, вот э, по дорогам, эти же дороги были сразу сделаны первыми жителями нашего города. И они насадили вот эти деревья. Это большой труд тех первых людей которые озеленяли наш город. И когда я вижу, что режется большое, красивое, здоровое дерево, режут не его, режут нашу историю, режут ту энергетику, ту любовь, которую проявляли те люди, когда они садили это дерево. Этой улице повезло, потому что городской храм, причем и старейший, находится именно тут. и Он находится ли нас какого года? Значит, сам храм начал строиться в 1906 году, а открыт был для служения, богослужения с 1915 года. Вот в 2015 году нашему храму исполнилось 100 лет к этой дате была выпущена книга, я являюсь автор, так и написано «Сто лет Свято-Троицкий храм». Этот храм для нас является, будем, будем говорить, не только для улицы такой замечательно, да, не знаю, слово «локация» не совсем подходит, но тем не менее местом, которое притягивает многих людей. В 2015 году была замечательная дата. Вот, Лена, расскажите, что к этой дате вы подготовили? Да, меня всегда интересовал этот храм, потому что он ровесник нашего города. Он был основан в 1906 году, открыт для богослужения в 1915 году. И я решила сделать такое исследование, прикоснуться к настоящей истории нашего города и выпустила книгу. Книга называется «Сто лет Свято-Троицкого храма». Была она выпущена, правда, немножко с опозданием в 2016 году. Очень красивая полиграфия. Игорь Юрчак, великолепный художник, очень красиво подал материал. Наташа Юрчак являлась лит редактором И работали мы над этой книгой почти год. Но, тем не менее, она была выпущена. Вот, и я считаю, что мы внесли, как бы сказать, принесли пользу для нашего города, потому что сохранили память об очень интересных людях, событиях. И вообще посмотрели на этот храм со стороны такой, знаете, истории вообще всего, не только города, а всей страны, что здесь проходило, какая история была. Мы с вами находимся на символическом месте захоронения первого священника Георгия Тихомирова и староста прихода Захария Сушицкого, который занимался организационными моментами по постройке этой церкви. Нам попались такие архивные источники, что именно на погости Свято-Троицкой церкви за алтарной стеной было три захоронения. Это первого священника Георгия Тихомирова, Захария Сушицкого и матушки, это жены священника Георгия Тихомирова. Но конкретно, где эти могилы находились, мы не знаем. Приблизительное их место вообще за оградой. Но так как в советское время территорию церкви урезали, то наверняка... И сами могилы попали именно под вот эти вот ограды. Вот. Ну и мы поставили вместе со священниками сегодняшнего дня отцом Панфилом, отцом Виктором и отцом Сергием вот такой вот крест. Мы с вами находимся в начале парка. Это парк Победы назывался. Была эта зона выделена в парковую к 40-летию Победы, то есть в 1985 году. Стоял мемориальный знак, я вам сейчас покажу, где он в данный момент находится. Этот камень убрали с той клумбы, убрали по одной причине, потому что там постоянно у нас цирк Показывают в этом месте, как-то не вяжется церковое помещение, а рядом стояла клумба, на которой стоял камень, и написано, камень был поставлен значит, к 40-летию Победы. Сейчас мы стоим с вами возле танка. Танк не относится к времен Второй мировой войны, это танк... 70-х годов афганистан вот и ну он поставлен в этом парке который символизирует все наши войны которые здесь были вот этот вот танк значит более поздний уже 70-х годов есть такое крылатое выражение Некрасова, поэтому можешь ты не быть, но гражданином быть обязан. В связи с тем, что вся моя жизнь прошла в городе Ирпине, и я оставалась всегда верна этому городу, хотя были возможности и эмигрировать и в Канаду, и в другие страны, но я почему-то всей душой любила именно Ирпень. Вот. Поэтому я могу так смело сказать, как жительница нашего города, что многие поколения ирпинчан, я это знаю, потому что здесь прожила много десятилетий, мечтали иметь и видеть наш город по типу Юрмалы где могли бы проходить прекрасные музыкальные фестивали. Само географическое положение города само говорит о том что э, и красивая природа э, под, делала подсказку что давайте сделаем вот э, такое красивое место певчее поле э, где могли бы ну, проходить музыкальные фестивали но по какой-то причине э, никто не слышал э, творческую интеллигенцию и, и здравый смысл и вот построили вот такое вот певчее поле вот, ну буду говорить откровенно, должно быть изменено уже по современному по современным требованиям. Возможно, когда-то не мы, я уже потеряла эту надежду, другие поколения увидят именно в Арпине красивенный театр с красивой сценой, с большой плазмой, где смогут проходить музыкальные фестивали. Мы находимся с вами на углу, на пересечении улицы Тищенко и, и проулок Киевский. Этот проулок интересен двумя историческими местами. Домик, который вот за спиной у меня беленький, в нем жила внучатая племянница известного украинского писателя Гоголя Анна Николаевна Гоголь-Яновская. Она имела отношение к двум известным родам. Это род Гоголя и Яновский. Это был очень известный в Киеве врач. Вот. То есть очень интересная семья жила в этом доме. И они, ее как бы, наследники тоже остаются владельцами этого дома. И второе, на этой улице жил... Известный наш украинский художник, очень талантливый это Яков Колоцюк. вот не совсем недалеко отсюда. Школа была построена к столетию со дня рождения Владимира Ильича Ленина. Кстати, ага. это получается Хорошая, 1978 да? год. Вот. Одна из самых лучших школ города Ирпеня. Здесь внедрена программа обучения по классу ростка, очень сильная программа, которая развивает аналитическое мышление детей. Просто я знаю, моя хорошая подруга Наташа Клибова, она является как бы фундатором этой школы, у нее уже несколько выпусков, очень большой процент поступления в вузы. Детей, которые оканчивали эту программу. Они за... мы уже все за очень важное место, где мы сейчас находимся, потому что, Лена, расскажите, вот этот памятник поставлен в каком году был? Ну, этот памятник, наверное, был поставлен, я точно не знаю дату, но 80-е 80 годы, да? я так думаю, начало 80-х. Этот памятник посвящен легендарному 10 классу. У нас э, до войны э, в Ирпине была всего одна, единственная школа. Это школа номер э, один. Уже школа вторая была построена после войны. И десятиклассники, как и многие другие десятиклассники других школ э, успели только получить аттестаты об окончании школы э, и на следующий день уйти добровольцами на фронт. Такая судьба случилась и с нашим десятым классом в сорок первом году в июне месяце. И вот здесь вот перечислены вот эти вот имена ребят, которые ушли на фронт сразу после э, школы. И многие из них не вернулись. Ну, мы вот сейчас видим не простой камень на самом деле при дороге. И это не напоминание Илью Муромцу, куда он должен идти. Лена, что это за камень? Вот откуда он появился здесь? Ну, этот камень здесь не должен быть абсолютно. Он э, был установлен в районе парка Победы. То есть это та нижняя часть этого парка, где у нас часто устанавливаются... Церковые вот эти павильоны, где проходит цирк, а рядом с ними большая круглая клуба. И на, по центру этой клубы был установлен этот камень. Это его оттуда принесли сюда. В свое время думала, что он стоял на капсуле. Оказывается, нет. Капсула была вмонтирована. Да, совершенно да? верно. Она небольшого размера, где-то сантиметров 20, металлическая. Состоит из двух частей. Это такая по типу гаечки, которая просто закручивается. Mm -hmm. вот. И вовнутрь вставал, встав, вставлено было письмо, э, к обращенное э, к будущим поколениям. Значит, когда здесь рядышком стоял памятник Ленина, который тоже не здесь стоял раньше, его историческое место, это возле было нашего э, исполкома, э, что самое интересное, в 93 году сессия Ирпенской мискрады вынесла решение о ликвидации памятника Ленина, но его ликвидировать не могли, потому что во всей этой округе не нашлось ни одного подъемного крана, который мог его поднять. Он весил три тонны. У меня сохранились документы в моем личном архиве Сережи Бабайкина, где Сергей, как руховец, поднимал вопросы о демонтаже памятника Ленина. Но ему написали ответ, что вот у нас в районе нету такого крана, который может поднять такую махину. Памятник был, кстати, сделан из бронзы, памятник Ленина. Представляете, три тонны бронзы, которая пропала, вот так вот растворилась у нас вот за одну ночь. Но у меня своя да. история общения с этим памятником в свое время, когда 10 лет назад я проживала на улице Шевченко в доме, который находится напротив исполкома. И каждое утро, смотря в окно и попивая кофе, я видела Ленина, который, значит, смотрел мне буквально в окно. И самая интересная ирония моей судьбы, я от этого Ленина переехала на улицу Тищенко, о которой мы сейчас разговариваем, а памятник переехал за мной. Так что, ну вот такая да, вот бывает да, история. Бывает. Здесь, если э, внимательно посмотреть, то можно увидеть гравировку. Здесь Узбу. написано, что погибшим э, э, воинам 41-45 год э, парк был открыт э, к 40-летию победы. Э, сюда была вмонтирована капсула. Здесь была видна мемориальная э, доска, э, которая свидетельствовала о том, что письмо потомкам. И э, когда демонтировали памятник Ленина, э, то выбили и эту капсулу. И эта капсула нам попала в историко-краеведческий музей. И, значит, это был 2014 год, 2014 год. И это письмо, и эта капсула является экспонатом Ирпенского историко-краеведческого музея. Маленькая ремарка. Вот я так понимаю, что у нас готовится реконструкция этого парка Победы. И уже буквально готов план реконструкции. И очень даже предполагаю, что этот камень будет Перемещен, То есть вот сейчас мы его снимаем, и вряд ли он останется здесь на этом месте. Куда его переместит, это не только знает Бог и господин мэр. Так что... Вот очень интересный такой момент исторический мы сейчас засняли. Старое название улицы Роднаркому. За свою столетнюю историю улица имела четыре названия. Кондратенко, Церковная, Роднаркому и Тищенко. Мы сейчас с вами тоже находимся на историческом месте. Здесь была первая баня нашего города. Мне попались архивные материалы. Она была открыта после войны. И здесь всего была баня на 10 ведер. А сейчас это уже, конечно, сауна, целый большой комплекс. Моя улица это 1020 шагов. Я ее промерила от самого начала до практически э, поворота на улицу Суворова, раньше она называлась, сейчас эта улица переименована. Здесь практически ничего примечательного нет. Здесь находится коттеджная застройка, и нас пересекает улица Тищенко пересекает улица Университетская, которая является трассой и связывает нас с городом Киевом. Здесь ничего примечательного нет, но здесь есть одно замечательное, э, уникальное, ну место, я бы сказала, с которым мы можем увидеть дубовую арку. Э, я очень переживаю, потому что впереди реконструкция улицы, и я бы очень хотела, это моя личная просьба, оставить эту дубовую арку, потому что она уникальна, такого количества дубов и в таком красивом э, месте. Вы можете увидеть только на этой улице.